Всем огромный привет! Вы находитесь на моем канале «Сказочная страна Амигуруми». И сегодня я приглашаю на свой мастер-класс, чтобы связать с вами вот такой вот набор для новорожденного мальчика, который состоит из пинеточек, погремушки и шапочки. Давайте поподробнее расскажу. Значит, размер погремушки 13 сантиметров от ушек до кончика букового колечка. 13 сантиметров. Очень хорошо гремит. Связан он из плюшевой пряжи на 100 грамм 120 метров. Очень хорошо держится. Вот. Также у нас есть пинетки. Пинетки тоже оформлены в форме стича. Размер подошвы 9 сантиметров. И вот такое вот оформление получается на завязочках, если необходимо завязать, чтобы не спадали пинеточки. Также у нас есть шапочка для новорожденного мальчика. Ширина шапочки 40 сантиметров, окружность головы. Вот, и связан этот наборчик от 0 до 3 месяцев. Такая вот шапочка связана. Также пинеточки и шапочка связаны из плюшевой пряжи на 100 грамм 120 метров. Оттенки таких цветов есть у любого производителя. Вот. Также, если вы захотите связать такой набор для девочки, у Стича есть подружка Ангел, просто используйте другие цвета. Используйте светлые, яркие, розовые цвета, и у вас получится набор для девочки. Надеюсь, если вам понравился такой наборчик, то приглашаю на свой мастер-класс. Приятного просмотра! Итак, что нам понадобится для вязания этого набора? Значит, 2 крючка. Крючок 4,5 и 2 миллиметра. Также маркер, ножницы, иголочка с белой нитью, полухлопковая, у меня это Yarnard Jeans. И черная ниточка у меня это тоже Yarnard Jeans, разделенный напополам. Так, плюшевая пряжа теперь. Плюшевая пряжа нам понадобится 3 цвета. У меня на 100 грамм 120 метров. Это темно-синяя Дольче. Скажу номер 756. Также голубая. Номер 777. Голубой цвет. Светло-голубая. Этикетки нету, но светлее, чем вот этот вот Дольче. Это тоже Дольче, только светлее цвет. И розовый цвет у меня это Baby Smile. И цвет номер 208. 208. Это на ушки. Оттеночки цветов вы можете подбирать для набора. В любом производителе есть эти цвета, то есть вы можете подбирать с любого производителя цвета. Также полухлопковая ниточка нам понадобится белая и черная. И для шнурочка нам понадобится еще такая вот под цвет голубой. Я подбирала под голубой цвет. Для шнурочка это Yarnard Jeans номер 16. Ну, тоже оттеночки подбираете самостоятельно любых цветов. В любом производителе есть эти цвета, они немножко отличаются оттеночками, но в принципе можно подобрать. Итак, начинаем вязать пинетки. Значит, я беру светло-голубую пряжу и набираю 10 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Дальше во вторую петлю от крючка я провязываю прибавку полустолбиками с накидом. Во вторую петлю провязываю первый полустолбик и второй полустолбик с накидом. Ставлю маркер в первый столбик. Вот теперь по цепочке провязываю 7 полустолбиков с накидом. 1,
2, 3, 4, 5, 6 и 7. В последнюю петельку я провязываю 4 полустолбика с накидом в одну петельку. В последнюю. Давайте провяжем 1, 2, 3 и 4. Дальше прокладываю хвостик и вяжу вдоль второй половинки воздушных петель. Вяжем 7 полустолбиков с накидом. 1, 2, хвостик я подтягиваю. 3, 4, 5, 6 и 7. Дальше в последнюю петельку я провязываю прибавку. 2 полустолбика с накидом в одну петельку. Раз. И сюда же 2. Хвостик обрезаю. Вот. Первый ряд провязан. В первом ряду у нас 22 столбика. Второй ряд. Мы вяжем все ряды без соединительных столбиков. То есть мы не соединяем каждый ряд соединительным столбиком, а продолжаем дальше вязать. Второй ряд. В первую петельку, там где у нас маркер, я провязываю прибавку. 2 полустолбика с накидом в одну петельку. Раз и 2. Ставлю маркер в первый столбик. Дальше провязываю еще одну прибавку. Дальше по цепочке провязываю 7 полустолбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. Дальше провязываем 4 прибавки подряд. Первая прибавка, вторая, третья, четвертая. Дальше 7 полустолбиков с накидом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. И в конце остается 2 петельки, провязываем 2 прибавки. Первая прибавка и вторая прибавка. Также соединительный столбик мы не ставим. Второй ряд провязан. Во втором ряду 30 столбиков. Третий ряд. Итак, третий ряд начинаем таким образом. Снимаю маркер и в первый столбик я провязываю 1 столбик без накида и ставлю маркер. В следующую петельку прибавку. 2 столбика без накида. Опять столбик без накида. Следующую прибавка. Вяжем столбиками без накида. Дальше провязываем так. 4 столбика без накида. 1, 2, 3,
4. Дальше 3 полустолбика с накидом. 1, 2, 3. Дальше провязываем по схеме. 1 полустолбик с накидом и прибавка. 1 полустолбик с накидом, в следующую прибавка. Это будет первое повторение. Дальше 1 полустолбик с накидом, прибавка. Это будет второе повторение. Дальше третье повторение. И четвертое. Дальше провязываем в обратном направлении зеркально. 3 полустолбика с накидом. 1, 2, 3. Дальше 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И дальше остается 4 петельки. Мы провязываем столбик без накида, прибавка. Так нужно повторить 2 раза. Все. Подошва готова. Давайте ее померяем. Сейчас я достану метр. Подошва у нас 9 сантиметров. Так. И теперь начинаем вязать этой же ниточкой. Провязываем следующий 4-й ряд. Ага, в 3-м ряду я забыла сказать, что у нас 38 столбиков получается. 4-й ряд. Я снимаю маркер и провязываю 4-й ряд за заднюю стеночку петли. При этом я соединительные столбики не ставлю. Не делаю соединительных столбиков. Продолжаю вязать за заднюю стеночку петли столбиками без накида. Первый столбик провязала, ставлю маркер. И так полностью провязываем 38 столбиков без накида за заднюю стеночку петли. За заднюю стеночку. Давайте так провяжем до конца ряда. До конца ряда. Провязала я 4-й ряд. Теперь 5-й ряд. 5-й ряд я провязываю тоже без прибавок и убавок, но только уже за полную петельку. Провязываю столбик без накида, ставлю маркер. И давайте провяжем 38 столбиков без накида, без прибавок и убавок за полную петельку. Давайте так провяжем до конца ряда. Итак, мы закончили 5-й ряд. Я не до конца последнюю петельку провязала, потому что мы будем менять ниточку. Ниточку будем менять на голубую. Для этого я заканчиваю голубой ниточкой последнюю петельку. И теперь 6-й ряд я провязываю
полностью 38 столбиков без накида уже новой пряжей. Эти ниточки я буду ввязывать и потом отрежу, чтобы их потом не прятать. И 6-й ряд провязываем полностью. Тридцать 38 столбиков. Так, давайте сейчас обрежем. Обрезаю я и голубую ниточку, и вот, и хочу подпалить немножко. Все подпалила, убираю и продолжаю вязать. Все, ниточки спрятали, и продолжаю вязать до конца ряда 38 столбиков без накида. Давайте так провяжем. Итак, провязала я 6-й ряд. Теперь я буду заканчивать ряд. Я заканчиваю ряд. В первую петлю предыдущего ряда я делаю соединительный столбик. Отрезаю ниточку и фиксирую. Все. Боковая часть готова. Теперь будем вязать носик. Я складываю пополам деталь, там, где у нас были цепочка из воздушных петель. Вот так вот ровненько складываю. Вот, и ставлю маркер посерединке. Вот так. Вот посерединке. Теперь нам нужно рассчитать в одну и в другую сторону по 10 столбиков. Итак, отсчитываю. Первый маркер я не считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И ставлю маркер в 10-ю петельку. Дальше в обратную сторону. Я уже маркер, петельку, которая с маркером, я ее уже считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И ставлю второй маркер. Вот такая получается у нас подсчет. У нас от 1 до 2 петельки, от 1 до 2 маркера 20 столбиков. Посерединке я маркер уже снимаю, он нам уже не нужен. Я беру синюю пряжу и вставляю с одной стороны маркера. Вывожу петельку, делаю воздушную и сюда же провязываю столбик без накида. И первый ряд мы должны провязать 20 столбиков без накида. Давайте так провяжем. 1 мы уже провязали, 2, 3, хвостик вяжу вместе с деталью, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отрезаю я хвостик. Дальше 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и снимаю маркер
20. Все. Провязали мы первый ряд носика. Вот, провязали мы первый ряд. Теперь второй ряд. Я делаю одну воздушную, разворачиваю вязание и буду провязывать 10 убавочек подряд. За полную петельку 3 петли на крючке провязываю вместе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Так, получается у нас 10 петелек. Теперь третий ряд, 5 убавочек подряд. Делаю одну воздушную и провязываю я 5 убавочек. 1, 2, 3, 4 и 5. Вот так получается деталь. Вот такая получается деталь. И теперь делаю одну воздушную, разворачиваю вязание и провязываю убавку, которая состоит из 5 петелек. 1. В каждую петельку я провязываю, вывожу петельку. Вот так. Вот. 5 петелек на крючке, провязываю вместе, отрезаю ниточку и фиксирую. Все. Носик наш готов. Теперь давайте будем вязать боковую часть. Итак, теперь начинаем вязать боковую деталь. Я вставляю крючок в петельку, где мы с вами делали соединительный столбик, чтобы вязать вот этот вот хвостик, чтобы он нам не мешал, и мы его потом обрезали. Присоединяю вторую ниточку, вывожу, делаю воздушную, подтягиваю и сюда же провязываю столбик без накида. Теперь нам нужно провязать до боковой части 10 столбиков без накида. Первый мы провязали уже. И продолжаем вязать. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Так, теперь я вот эти вот хвостики отрезаю. Вот отрезаю. И переходим на наш носочек. Носочек нужно распределить таким образом, чтобы у нас было по носочку 8 столбиков. Вначале я провязываю таким образом переход, как бы переход убавка. Я вставляю крючок в основание первой петельки на носике. То есть в начале, когда мы вязали носик, отделяли 20 столбиков. И вот в основании первого столбика я вяжу крючок. И теперь на боковую часть ввожу. Вот. И делаю такой переход, чтобы не было дырочек. Так, и теперь дальше провязываю так. 1, 2,
3, 4, 5, 6. И дальше ввожу крючок на по боковой стороне и в основание носика. Все, ниточку я обрезаю, хвостик, так как мы вязали уже. Вот, и продолжаю дальше вязать 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. И делаю соединительный столбик. Теперь смотрите, в начале у нас было 10 столбиков, затем 2 убавки по бокам, в серединке у нас 6 столбиков было, то есть всего 8 петелек по носочку и 8 столбиков по второй половинке боковой части. То есть получается у нас в общей сложности 26 столбиков получилось. Итак, мы с вами провязали первый ряд. Теперь второй, третий, четвертый и пятый ряд провязываем без прибавок и убавок по кругу 26 столбиков без накида. При этом делая соединительные столбики здесь. Делаю одну воздушную. Сюда же провязываю столбик без накида и продолжаю вязать по кругу 4 ряда. Давайте так провяжем высоту нашей пинетки. Итак, провязала я. Теперь 6 ряд. 6 ряд мы провязываем 26 столбиков с накидом по кругу без прибавок и убавок. Набираю я 2 воздушные. В эту же петельку я провязываю столбик с накидом. И теперь по кругу провязываю в каждую петельку столбик с накидом. То есть 6 ряд мы провязываем с вами 26 столбиков с накидом. Давайте так провяжем до конца ряда. Закрепим ниточку и спрячем.
Давайте так провяжем. Итак, закончила я пинетку. Спрятала я уже все хвостики, все кончики. И вот такая вот пинеточка получается. Значит, смотрите, при оформлении, если у вас есть подставочка, то вы можете поставить, насадить ее на подставку. Если у вас нет, можно набить холофайбером. Для чего? Для того, чтобы правильно оформлять мордочку, чтобы правильно были пропорционально у нас пришиты ушки. Я всегда... у меня есть такая подставочка, но я покажу вам, как можно сделать это, если такой подставочки нету. То есть просто можно набить холофайбером саму вот эту вот деталь, и тогда будет очень удобно делать оформление. Сейчас я вам это покажу. Итак, вот я набила холофайбером, упаковала так, чтобы оно было все симметрично. Вот видите. Все, и теперь буду оформлять. Значит, теперь вяжем шнурочек шнурочек завязочку, чтобы завязывать, и протянем ее вот здесь вот в конце за петельки, за столбики. За последний ряд, за столбики с накидом. Итак, для этого нужно взять. Итак, для этого я беру Ярнард джинс синего цвета. Вот, и теперь буду вязать шнурочек. Беру крючок 2,5 и набираю воздушные петли. Я их не затягиваю. Давайте так провяжем 100 воздушных петель. Шнурочек у нас будет состоять из 100 воздушных петель с цепочки. Давайте так сделаем: 100 воздушных петель. Не затягиваем, вяжем легко, не стягивая и очень слабо вяжем цепочку. Давайте так провяжем. Итак, провязала я цепочку со 100 воздушных петель, отрезала уже ниточку, вот, и просто вытягиваю ее с цепочки. Все, шнурочек готов. Теперь давайте его протянем через последний ряд, и буду я протягивать через столбик. У меня будет шнурочек завязываться с задней части, то есть смотрю, где у меня будет задняя часть, и вот так вот протягиваю через петельки, через столбики, вернее.
Вот так. Давайте так по кругу сделаем. Итак, продела я веревочку, шнурочек, завязала уже на бантик. Вот, и теперь будем сейчас вязать оформление для нашей пинеточки, для носика. Значит, давайте сначала свяжем с вами ушко. Ушко, внутренняя часть у нас состоит из розового цвета. Я беру крючок 4,5. И начинаем вязать ушко. Набираю 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. Со второй петли от крючка я провязываю столбик без накида. В следующую 1 полустолбик с накидом. И в последнюю 6 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Дальше по второй стороне провязываю 1 полустолбик с накидом и столбик без накида. Вот так деталь выглядит. Я отрезаю ниточку и фиксирую. Вот розовая часть готова. Теперь голубая. Теперь беру голубой цвет и провязываю точно так же. 1, 2, 3, 4. 4 воздушные петельки. Во вторую петлю, со второй петли, вернее, столбик без накида. Дальше в следующую 1 полустолбик с накидом. И в последнюю 6 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Дальше по второй стороне провязываю 1 полустолбик с накидом. И в последнюю столбик без накида. Все то же самое. Немножко вытягиваю петельку. Теперь прикладываю друг к дружке. И теперь, так как мы будем розовая часть внутренняя, то начинаю я, прикладываю, вернее, внутреннюю часть сверху. Вставляю я в петельку, подтягиваю и вывожу через розовую деталь. Делаю одну воздушную и сюда же провязываю столбик без накида. Дальше провязываю, вяжу вместе две детали. 2, 3 и 4. Дальше провязываю 2 прибавки. Первая прибавка и вторая прибавка. И дальше провязываю 4 столбика без накида. Вот так. Теперь беру
Отрезаю покороче хвостики. Ага, отрезаю еще этот. И просто фиксирую. Отрезаю и этот. И теперь просто мне нужно их внутрь спрятать. Все хвостики. Вот так. Мы будем пришивать обычной ниточкой швейной, поэтому нам не нужны хвостики. Все. Ушки готовы. Второе ушко я уже связала. Вот такие два ушка получаются. Теперь давайте свяжем с вами глазик. Итак, вяжем белок. Это светло-голубая пряжа. И набираю крючок 4,5, набираю 4 воздушные петли. Теперь со второй петельки от крючка я начинаю в первую петлю соединительный столбик. Дальше столбик без накида по цепочке. В последнюю петельку 4 полустолбика с накидом. По второй стороне столбик без накида. Дальше один соединительный столбик. И получается вот такая вот капелька. Теперь делаем еще один соединительный столбик в первую петельку. Вот в первую петельку предыдущего ряда, вот в эту петельку. Делаем еще одну соединительную. И получается вот такая вот капелька. Я отрезаю ниточку и фиксирую. И вот получается вот такая вот капелька. Итак, я зафиксировала ниточки, подпалила и зафиксировала ниточку. И вот такая вот капелька получается. Вторую я уже связала. Вот такие вот две капельки получаются. Теперь давайте с вами свяжем зрачок. Итак, я беру крючок 2 миллиметра, полухлопковую ниточку черную. Так, ага. И набираю 3 воздушные петельки. 1, 2 и 3. 3 воздушные петельки. Теперь во вторую петлю, со второй петельки я провязываю прибавку. 2 столбика без накида. В последнюю петельку я провязываю 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И по цепочке с обратной стороны я провязываю прибавку. Благодаря этому у нас получается не круг, а овал. Теперь я обрезаю ниточку, фиксирую. И с обратной стороны я завязываю на узелочки. На узелочек.
Вот, и получается вот такой вот овал. Ниточки я обрезаю. Вот. И у нас получается 2 зрачка. Итак, у нас получается 2 зрачка. Теперь нам нужно вышить блики на эти глазки. Я беру белую ниточку. Вот обычную белую ниточку. И просто вышиваю вот сбоку где-то. Вот так вот сбоку. Делаю таких 2 стежка небольших. Вот так. Завязываю. Надо было сначала завязать, потом отрезать. Сейчас будет сложно завязывать. Вот. И обрежем хвостики. Вот. И со второй стороны точно так же прошьем. Ну, так, чтобы было одинаково, скажем так. Вот так. Одинаково вроде бы. Все завяжу. Здесь хвостик оставила, чтобы было удобнее. Вот и отрезаю. Все, такие зрачки у нас получились. Зрачки с бликами. Все, и теперь давайте свяжем носик. Итак, носик. Носик вяжу крючком номер 2, полухлопковая черная ниточка. И набираю в кольцо амигуруми 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Подтягиваю хвостик. Вот. Первый ряд готов. Второй ряд. Во втором ряду провязываем так. В первый столбик провязываю столбик без накида. В следующую петельку провязываю 3 столбика в одну петельку. 3 столбика без накида. 1, 2 и сюда же 3. Дальше столбик без накида. И в следующую опять 3 столбика в 1. 3 столбика без накида 1. В 1, 1, 2 и 3. Дальше столбик без накида. И в последнюю петельку 3 столбика без накида в одну петлю. 2 и 3. Такой получился треугольничек. И в первую петлю предыдущего ряда делаю соединительный столбик. Вот, отрезаю ниточку и фиксирую.
Вот. Получается вот такой треугольничек. Треугольничек. Тоже с обратной стороны я завязываю на узелочек ниточки. Вот. И отрезаю хвостики. Ну, не сильно, не до конца. Вот так. Все, вот такой вот треугольничек у нас готов. Теперь давайте будем все это пришивать. Итак, смотрите, вначале мы с вами провяжем ротик у стича. Я приблизительно иголочками определила, где у меня будет ротик. На ротик у меня уходит 12 петелек. Как я посчитала, вот эти вот нижние голубенькие петельки, которые, где мы меняли ниточку, и вот я просчитала 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну и приблизительно, чтобы у меня была посерединке улыбочка, ротик посерединке. Все, теперь я беру черную ниточку, иголку, ниточка Yarnard Jeans и начинаю прошивать. Значит, прошиваю я, ввожу иголочку в там, где отмечено у меня иголочкой. И теперь начинаю прошивать через петельку, захватывая вот петельку. Вот, оставляю хвостик, чтобы мы его могли спрятать. И через 2 петельки, вот так вот, пропуская 2 петельки, я прошиваю вот за верхнюю часть столбика. Вот, за верхнюю часть столбика. Вот, и здесь через одну прохожу, вот, убираю. И теперь смотрю еще, наверное, за одну петельку, потому что, ну, чтобы было симметрично. Вот, смотрю, чтобы было симметрично. Вот. И теперь вот вставляю вот в эти вот ниточки и иду в обратном направлении. Вот в обратном направлении. А здесь вот так вот. Вот так вот иду. Во. Чтобы вот, чтобы зафиксировать. Вот такой вот ротик получается. Теперь мы здесь ниточки завязываем на узелочек. 2 хвостика. Здесь не спешим, не стягиваем, чтобы не сильно. Вот. Завязали, но еще можно на 3-й узелочек. Вот. Теперь беру эту ниточку и прячу я. Прячу я вот между ниточками. Так, пройдусь я сейчас так. И теперь вот за вот эту вот столбик. Вот. Вот между столбиками. Если не получается, то буду так, перейду. Вот так. И прячу ниточку. Вот видите, ниточка прячется. Пробую с обратной стороны. С обратной стороны вообще ничего не видно. И вот захватываю петельки. Вот так. Между ниточками. Вот так. И обрезаю. Вот.
Теперь одеваю вторую ниточку и прячу точно так же, то есть между столбиками, вот так, вот так, и иду вот так вот, чтобы не было видно ниточку. Вот дальше. Вот так. Ну, все, думаю, достаточно. Вот, и тоже обрезаю. Такая кропотливая работа, но именно надо приловчиться. Все, наш ротик готов. Ниточки мы спрятали. Теперь нам нужно... Что нам нужно сделать? Значит, смотрите, как я делаю. Я фиксирую все на клей. Я сначала серединку приклеиваю, а остальное пришиваю. То есть глазки я сначала приклею, зрачки глазком приклею, затем зафиксирую их посерединке, вот капельками вниз, значит, зафиксирую их клеем на пинеточке и носик тоже. Затем ниточкой все по краям прошью. Давайте так сделаем. Глазки и носик.
Итак, как я и говорила, я сначала приклеила все, потом по краям все пришила. Вот. Пришивала не спеша, аккуратненько, чтобы было все симметрично. И теперь нам осталось пришить только ушки. Ушки я буду пришивать. Сначала я пришью вот так вот их пополам, пришью. И затем буду пришивать вот на грани между сменой цвета. Между сменой нити. И тоже по бокам буду пришивать. Все, давайте пришьем аккуратненько. Я буду пришивать не только. Вот я сначала пришью вот здесь вот. Затем я пришью вот эту вот часть на границе. И затем я буду пришивать вот по чуть-чуть захватывая боковые с одной стороны и задней части с другой стороны, чтобы они хорошо держались и стояли, не падали. Все, давайте пришьем. Итак, я все сделала. Пришила ушки, глазки, носик. Все сделала. Надеюсь, вам было все понятно. Вот такая вот получилась пинеточка. Вот я уже когда в конце начала пришивать ушко и уже одела это самое. Когда пришиваешь на подставочке, конечно, оно намного удобнее, вот, но если нет подставочки, то, в принципе, холофайбер тоже помогает очень хорошо держать форму и видеть, где пришивать какие детали симметрично. Все, вот такие вот пинеточки готовы. Вот, надеюсь, у вас все получилось. И теперь давайте свяжем с вами погремушку.